Город еще спал, когда над его крышей едва заметно проступал первый зимний свет. Не яркий, но достаточно упорный, чтобы подчеркнуть контраст между прошлым и настоящим. Одной женщины, чья история когда-то казалась написанной золотыми буквами. Этот день, как и многие последние, начинался для нее спокойно, почти незаметно, будто жизнь старалась больше не тревожить человека, пережившего слишком многое. И все же под этой тишиной билась невидимая, но мощная пружина. Пружина судьбы, которая однажды раскрутилась с такой силой, что разбросала осколки семьи по разным концам мира. Ее имя — Светлана Шпигель. В прошлом лицо светских хроник, дочь мужчины, которого в 90-х и начале 2000-х называли фармацевтическим королем страны. В те времена фамилия Шпигель звучала громко, почти звонко. Она открывала двери, давала влияние, обеспечивала безопасность. Для Светланы эта фамилия была чем-то вроде фамильного герба, символом рода, стоящего на прочном фундаменте денег, власти и связей. Но прежде чем вся эта мозаика блеска и парадных улыбок сложилась в привычный ей мир, был январь 2001 года. Первый мимолетный отблеск будущей жизни. Свадьба, которая гремела на всю столицу, словно подтверждение того, что судьба благоволит этой семье. В роскошных залах отеля, где каждая люстра стоила как небольшая квартира, звучали голоса живых легенд. Праздник был похож на кино, где все идеально, все продумано, и кажется, будто счастье действительно можно спланировать. Однако за любой блестящей витриной всегда есть шов. Иногда незаметный, иногда тщательно скрытый, но неизбежно присутствующий. Для Светланы этим швом стал ее первый брак. Союз, который на первый взгляд казался созданным небом, но на самом деле представлял собой тонкую конструкцию, собранную из расчета и амбиций. Муж, молодой артист с голосом, способным покорить любую сцену, был представлен семье как идеальный кандидат. И действительно казался идеальным — талантливый, перспективный, вежливый. Но идеальность — это часто маска, за которой прячется что-то совсем иное. Эта история, которую сегодня знает лишь узкий круг людей, начиналась именно тогда, среди шампанского, среди сотен гостей, среди аплодисментов. Она начиналась так, будто сама жизнь поставила Светлану на сцену, где от нее требовалась только роль счастливой невесты. Ту роль она сыграла безупречно, но сюжет, который разворачивался за декорациями, был совсем не тем, что видели окружающие. Первые трещины проявились неслышно. Они не ломали жизнь сразу. Наоборот, почти ласково предупреждали о том, что блеск может быть обманчивым. Светлана жила в роскоши, но уже в первые годы стала понимать, что пространство вокруг — красивое, дорогое, престижное — ничуть не делает ее жизнь настоящей. В этом мире, где все решено заранее, не остается места для искренности. Там, где за улыбками скрываются договоренности, человек постепенно перестает понимать, кому можно доверять. Но настоящие драмы никогда не приходят в полный рост с первых минут. Они подкрадываются медленно, оставляя пространство для иллюзий. Иллюзий, которые так легко принять за основу жизни, особенно когда сама судьба будто бы подтверждает их правильность. Светлана еще не знала, что свадьба стала не началом счастливой истории, а отправной точкой долгого пути, где роскошь будет соседствовать с одиночеством, вера — с обманом, а любовь — с расчетом. Она не знала, что однажды ее жизнь полностью перевернется, и что блеск прошлого станет тенью, от которой уже невозможно будет укрыться. Но в тот январский день казалось, что все складывается идеально. Казалось, что впереди только свет, только музыка, только успех. И лишь единицы понимали, каждая идеальная картина однажды трескается, если смотреть на нее слишком близко. И тогда начинается совсем другая история. Та, о которой никто не говорил вслух, но которая станет определяющей для всей семьи.
Первые годы ее семейной жизни проходили под знаком бурного успеха мужа, стремительного взлета, который казался одновременно благословением и ловушкой. Светлана часто оставалась одна в роскошной квартире, подаренной родителями, среди антикварной мебели и дорогих картин, чувствуя, что эти стены отражают не ее собственную судьбу, а тщательно выстроенную витрину. За фасадом счастья росла тишина, плотная, густая, которая заполняла пространство сильнее любых слов. Там, где должна была быть семейная жизнь, появлялся лишь холодный блеск предметов, купленных за большие деньги, но не наполненных теплом. Она мечтала о ребенке, и эта мечта становилась все более болезненной. Годы обследований, надежд, разочарований делали каждый прожитый день похожим на испытание. И все же в 2006 году чудо произошло. На свет появился долгожданный мальчик, маленький Бронислав, имя которого семья выбрала с особым смыслом. На короткое время тишина отошла в сторону, уступив место радости. Казалось, что брак получил шанс, который должен был зашить старые трещины и заполнить пустоту. Но счастье оказалось временным. Музыка гастрольного графика мужа вновь зазвучала громче семейных разговоров. Жизнь Светланы все быстрее превращалась в череду бессонных ночей, детских болезней и попыток объяснить самой себе, почему в огромной квартире так мало настоящего. С каждым месяцем одиночество становилось плотнее, словно кто-то невидимый прибавлял к его тяжести по грамму. Такое одиночество не кричит, не ломает. Оно медленно размывает почву под ногами, заставляя женщину сомневаться в собственных чувствах, в собственных силах, в выборе, сделанном когда-то не только сердцем. К 2007 году трещины стали настолько явными, что скрывать их уже не имело смысла. Молчание за семейным столом, редкие встречи, отчетливая дистанция, которая не исчезала даже в присутствии близких. Светлана пыталась удержать брак на плаву, но течение было слишком сильным, а она слишком давно гребла одна. Спасти отношения, в которых один партнер живет на сцене, а другой в тени от прожекторов, оказалось невозможным. В 2008 году состоялся семейный совет, тот самый, где решения принимаются не эмоциями, а холодным расчетом. В кабинете Бориса Шпигеля среди ковров и картин, за столом, за которым обычно заключались многомиллионные сделки, решалась судьба двух людей и одного маленького ребенка. Стороны говорили негромко, без крика, но каждое слово падало как камень, меняя траекторию жизней. Развод был признан неизбежным, но за внешней цивилизованностью скрывалась жестокая логика. Свободу мужа обменяли на отказ от совместно нажитого и фактическое исчезновение его из жизни ребенка. Для Светланы самый тяжелый удар пришел позже, когда фамилия сына была изменена. Этот процесс, юридически оформленный и формально объясненный защитой интересов ребенка, стал для нее границей, которую уже нельзя было перейти обратно. Она будто потеряла часть целого, хотя сама держала сына за руку, крепко, будто пытаясь защитить его от мира, который вдруг оказался слишком взрослым. Развод поставил точку, но точка эта была не в конце, а скорее в середине длинной истории, где каждый следующий шаг становился все труднее. Светлана возвращалась к жизни медленно, почти неосознанно. Она снова посещала благотворительные мероприятия, снова видела людей, улыбалась, но внутри оставалась зияющая пустота. Отец, наблюдая за дочерью, делал выводы. Те самые, которые позже приведут к последствиям, определившим дальнейшие годы. Он видел, что Светлана потеряла не только мужа, но и веру. И именно в этот момент в ее жизни появился другой мужчина — Вячеслав Соболев. Там, где первый брак был построен на расчете, второй начинался с обаяния. Там, где первый муж жил ради сцены, второй казался человеком земли и действия. Светлана в нем увидела не просто внимание, но и поддержку, ту самую теплую, простую заботу, которой ей так не хватало.
Их знакомство было постепенным, будто судьба позволяла ей сначала посмотреть, приглядеться, почувствовать и только потом сделать шаг вперед. Вячеслав дарил цветы, говорил о планах, слушал ее внимательно. И главное, он нашел путь к маленькому Брониславу. А мужчина, который искренне принимает ребенка, всегда становится опасно близок к сердцу женщины. Борис Шпигель наблюдал за происходящим и видел в Соболеве идеального союзника в жизни дочери и в собственных деловых планах. Семейная голова, привыкшая выстраивать сложные комбинации, видела в этом браке возможность укрепить позиции своего бизнеса. Но в отличие от первого мужа дочери, Соболев казался надежным не только по расчету, но и по человеческим качествам. Предложение прозвучало в Париже. Настолько красиво, что Светлана впервые за долгие годы поверила в сказку и согласилась, позволив себе то, что давно забывала — мечтать без оглядки. Свадьба была роскошной, почти театральной, но в ней чувствовалось нечто большее, чем просто блеск. Светлана действительно была счастлива, и это happiness было заметно. И даже после свадьбы, в медовый месяц на Мальдивах, когда взгляд на океан казался взглядом в собственное будущее, она думала, что судьба дает ей второй шанс. Новый дом, планы на большую семью, мечты, которые она, наконец-то, позволяла себе озвучивать вслух. В 2012 году родилась дочь Нина. Дом стал полнее, жизнь ярче. На фотографиях того периода Светлана выглядит особенно светлой, такой, какой она давно не была. А потом Соболев сделал то, что окончательно растворило последние сомнения. Он официально усыновил Бронислава. Теперь это была настоящая семья, без оговорок, без теней прошлого, без чувства временности. Но семейная идиллия редко длится вечно. Иногда ветер перемен поднимается незаметно, сначала легким дуновением, а затем неумолимым порывом, сметающим все на своем пути. Когда в Украине начала меняться политическая обстановка, когда тревога стала привычным фоном, когда в воздухе появился запах грядущих переломов, Светлана пыталась сохранить домашний уют. Дети смеялись, муж работал все больше, а она как будто не замечала, что трещина снова прокралась в ее жизнь. И однажды, совершенно случайно, она услышала разговор, который изменил все. Ни истерику, ни признание, ни ссору. Холодный, деловой разговор о разводе, как о неизбежном и рациональном решении. И ее мир снова начал рушиться. Тот вечер, когда Светлана впервые услышала голос мужа за приоткрытой дверью кабинета, стал для нее границей, после которой все привычное и устойчивое в ее жизни распалось на осколки. Вячеслав говорил негромко, без эмоций, будто обсуждал стоимость нового контракта или логистику поставок. Но смысл слов оставался неизменным. Он готовится к разводу. Не обсуждает, не сомневается, не ищет выхода, а именно готовится, как к уже запланированному событию, которое требует лишь юридической отточенности. И эта холодность ударила сильнее любого крика. Светлана стояла в коридоре, держась за дверной косяк, будто только он удерживал ее от падения. Она слушала, как человек, которого она считала надежным, обсуждает детали разрушения ее семьи с уверенностью того, кто давно расставил все точки в уме и теперь просто оформляет финальные штрихи. В тот момент она ощутила не только предательство, но и страшное, парализующее понимание. Любовь вторично подвела ее. И подвела куда больнее, чем в первый раз. Она попыталась поговорить с мужем, но уже после первых слов поняла, что разговаривать ей предстоит не с тем Вячеславом, которого она знала. Его лицо стало чужим, взгляд колючим, фразы короткими и выверенными. Ни попытки смягчить ситуацию, ни хотя бы намека на сожаление. Словно он выключил в себе все человеческое, оставив только формальные объяснения, которые могли бы подойти к любому бизнес-партнеру, но никак ни к жене
и матери его дочери. Он говорил о политической ситуации, об угрозах бизнесу, о том, что его окружение требует демонстративной лояльности. Светлана же слышала совсем другое. Ее присутствие стало ему помехой. Он видел в ней не женщину, которой говорил слова любви в Париже, не мать своих детей, а потенциальный риск для собственной карьеры. И самое страшное, он уже выбрал замену. Молодая женщина, дочь влиятельного должностного лица, патриотка, удобная фигура для создания нового образа. Новая семья как инструмент, как пропуск в другую политическую реальность, где Светлане места не было. Для Бориса Шпигеля эта история стала личным вызовом. Он действовал быстро. Вывести дочь и детей, обеспечить безопасность, не дать ситуации перерасти в публичный скандал. Оставаться в Донецке в ту бурю было опасно и для жизни, и для человека, который ассоциировался с Россией так тесно и публично. Борис использовал все свои связи, чтобы не допустить ни малейшей задержки. Тем временем переговоры о разводе превращались в череду обидных, унизительных моментов. Соболев выставлял условия, будто Светлана была лишь пунктом в его бухгалтерских ведомостях. Отказ от украинского имущества. Никаких претензий к бизнесу, никаких попыток повлиять на его решение. Взамен он не препятствует вывозу детей. Когда развод был оформлен, Вячеслав исчез. Полностью. Как будто его и не было в их жизни. Телефоны заблокированы, письма возвращаются, двери закрыты. Никаких попыток увидеть Бронислава, которого он сам усыновил. Никаких вестей о Нине, которую он держал на руках, обещая, что будет рядом. И все же он не остановился на этом. Своё предательство он сделал публичным. В интервью донецким СМИ он заявил, что брак был вынужденным союзом с представительницей враждебной страны. Но резче всего прозвучали слова о Нине. В официальных документах он написал, что девочка не является его дочерью, она не его семья, не его кровь, не его ответственность. Для Светланы этот удар был сокрушительным. Она могла пережить измену, могла пережить потерю мужа, могла пережить переезд. Но как пережить то, что человек, который называл ее дочь своей, одним росчерком пера превращает ребенка в пустое место? Нина тогда была слишком маленькой, чтобы понимать, почему папа не приходит. Но годы спустя, смотря на документы, она поймет. И это станет одной из самых тяжелых тайн в жизни семьи. Пока Светлана обустраивалась в Израиле, где благодаря связям отца удалось найти безопасное убежище, интернет начал заполняться снимками Соболева из Испании. Фотографии, на которых он был не один, и характер отношений на этих снимках уже не оставлял сомнений. Для страны, находившейся под влиянием патриотической риторики, такой удар по репутации был разрушительным. Соболев подал в суд, обвиняя всех вокруг в клевете. Он кричал о монтаже, о провокациях, о политической охоте на него. Но те, кто видел фотографии, хорошо понимали. Его карьера закончилась в ту же секунду, когда эти кадры появились в медиапространстве. Для Светланы это не стало облегчением. Она увидела не справедливость, а пустоту. Наказание пришло, но не вернуло ни разрушенной семьи, ни доверия, ни света в глазах детей. Израиль стал промежутком дыхания, попыткой собрать себя из обломков. Дети начали привыкать к новой жизни. Бронислав быстро освоил язык, заводил друзей, строил планы. Нина, тихая, ранимая, боялась задавать вопросы, но ночами все равно спрашивала о папе. Светлана не знала, что ей отвечать. Но рано или поздно человек понимает, нельзя жить на чужой земле, если сердце не принадлежит этому месту. К 2016 году Светлана решила вернуться в Россию, туда, где выросла, где ее дети смогут чувствовать себя дома. Борис купил просторный дом, помог обустроить все до мелочей. Казалось, жизнь снова дает шанс. Но именно в этот момент над семьей начали сгущаться тучи. Первые проверки, первые звонки, первые вопросы, которые в этой сфере никогда не задают просто так.
Борис отмахивался. Он привык считать себя человеком, которого угрозы не касаются. Он проходил через 90-е, через кризисы, через сложнейшие переговоры. Ему казалось, что любая буря ему по плечу. Но в 2021 году грянул удар, масштаб которого не ожидал никто. Задержание, суд, обвинения во взятках. Семья, еще недавно державшая в руках крупнейшую фармкорпорацию страны, в одночасье оказалась в положении, где спасать нужно было не бизнес, а самих себя. На оглашении приговора Светлана сидела рядом с адвокатами, слушая, как 75-летнему отцу дают 11 лет строгого режима и огромный штраф с полной конфискацией. Она смотрела на него, сгорбленного, постаревшего, но все еще державшегося прямо, и понимала — это конец той эпохи, в которой она выросла. Конфискация стала ударом не только по финансам, но и по памяти. Изъяли все, что когда-то было символами благополучия: квартиры, машины, украшения, даже семейные реликвии. Семья переехала в маленькую съемную квартиру на окраине Москвы, где обычный чай из недорогой кружки стал напоминанием о том, что роскошь — это не норма, а временная иллюзия. И все же самое страшное ждало впереди. Борис Шпигель, некогда всесильный, оказался в тюремной больнице, теряя здоровье быстрее, чем адвокаты успевали подавать апелляции. Светлана приезжала к нему, когда позволяли. Она держала его за руку, ощущая, как сила, которой держалась вся семья, уходит с каждым днем. Она видела, как за несколько месяцев отец превратился в тень. Без костюмов, без уверенности, без власти, без защитной оболочки, которую он носил всю жизнь. Когда его освободили по состоянию здоровья, это было уже не возвращение. Это был тихий, неизбежный финал. Он ушел из жизни в 2025 году. Ушел без пышных речей, без некрологов, без тех, кто еще недавно кланялся ему в коридорах власти. Для Светланы это была утрата, которая несопоставима ни с предательством первого мужа, ни со вторым браком, ни с потерей имущества. Она потеряла не просто отца, она потеряла внутренний ориентир, человека, который всю жизнь брал на себя ее страхи и принимал решения, которые она не решалась принять. Теперь ей пришлось учиться жить иначе, без защиты, без фамилии, которая открывала двери, без состояния, которое давало свободу, без стен, за которыми можно было спрятаться. И именно в этой точке, на обломках прошлого, началась ее настоящая жизнь. После утраты отца жизнь будто остановилась на мгновение, а затем двинулась вперед уже другой дорогой, по которой Светлана еще никогда не ходила. Она оказалась в точке, где не было ничего: ни роскоши, ни фундаментальной уверенности, ни того ощущения семьи, которое долгие годы держалось вокруг фигуры Бориса Шпигеля. Осталась она сама, ее дети и неизбежность нового пути, который не спрашивал, готова ли она его пройти. Но именно в этой пустоте зарождалось что-то неожиданно живое. Не громкий прорыв, не внезапное озарение, а тихая упорная сила, которая постепенно поднимала ее на ноги. Светлана начала работать там, где раньше никогда бы себя не представила — в маленькой юридической консультации, почти незаметной среди таких же неприметных офисов на окраине города. Старый стол, обшарпанный шкаф с папками, чай в дешевых кружках, постоянная нехватка денег. Все это стало новой реальностью. Поначалу к ней приходили единицы. Женщины, которые боялись рассказывать правду. Матери, которых оставили с детьми и долгами. Те, кто жил в тени чужих решений, как когда-то жила сама Светлана. Они заходили в дверь нерешительно, будто боялись, что и здесь их не услышат. И вдруг понимали, перед ними человек, который не просто сочувствует, а знает, что такое потеря, что такое одиночество, что такое падение. В ее голосе не было осуждения, в ее взгляде не было снисхождения. Она не обещала чудес, но обещала бороться. И это было самое важное.
Светлана работала ночами, изучала документы, писала жалобы, готовила иски. Она возвращалась домой под утро, а через 2 часа вставала, чтобы приготовить детям завтрак, собрать их в школу, помочь Нине с уроками, поговорить с Брониславом о поступлении. Работы хватало, усталости еще больше. Но впервые в жизни каждая прожитая минута была ее собственной. Не навязанной, не спланированной за нее, не продиктованной чужими интересами. И все же путь Светланы невозможно понять без осознания того, кем был ее отец. Борис Шпигель не появился из ниоткуда и не поднялся на вершины случайно. Он был человеком редкого склада, жестким, расчетливым, иногда беспощадным, но неизменно принципиальным в том, что считал правильным. Его путь — это путь человека, который строил не просто бизнес, а целую систему. Он начинал в 90-х, когда страна не знала правил и жила на грани хаоса. Многие бежали от риска, выбирали спокойствие, искали убежище. Борис, наоборот, шел туда, где было наиболее опасно и наиболее перспективно. Он видел возможности там, где другие видели угрозы. Его маленькая фармацевтическая фирма выросла в корпорацию, имя которой знали от Калининграда до Владивостока. Он делал все методично. Изучал рынок, налаживал производство, строил связи, вел переговоры. Его решения были точны, его амбиции огромны, его ошибки редко заметны. Но за любым подъемом всегда стоит цена, и Борис заплатил свою сполна. Он вложил в дело годы, энергию, здоровье, иногда даже отношения с близкими, которые медленно отходили на второй план, пока он строил свою империю. Светлана росла в этой атмосфере уверенности и силы. Ее детство прошло среди кабинетов, где решались важные вопросы, среди столов переговоров, где ее отец всегда оставался доминирующей фигурой. Она видела, как к нему приходили за советом, как смотрели снизу вверх, как уважали его решения. Для нее он был человеком, который умеет все, человеком, рядом с которым ничего плохого не случится, и именно поэтому его падение стало таким болезненным. Не потому, что исчезли деньги или статус, а потому, что рухнула фигура, на которую она равнялась всю жизнь. Рухнула с грохотом, который отозвался эхом во всех уголках ее памяти. Но даже после его ухода влияние Бориса продолжало жить в ней. Она начала замечать в себе черты, которые раньше казались принадлежностью только его. Точность, настойчивость, умение не отступать перед трудностями. Она словно унаследовала то, что не передается по крови, но впитывается с детства — способность выдерживать удары. Дети стали ее мотивацией. Бронислав, который в юные годы прошел путь мужчины, стал ее опорой. Тихой, ненавязчивой, но сильной. Он много учился, работал репетитором, строил планы на медицину. Его глаза уже не искрились легкостью беззаботного подростка, но в них появился другой свет. Свет внутренней зрелости. Нина, пережившая предательство второго отца, медленно возвращалась к жизни. Она перестала смотреть в окно, как в плоскость чужого мира, и начала находить радость в простых вещах — чтении, рисовании, утренних разговорах с матерью. Ее улыбка вернулась не смело, но от этого еще ценнее. Светлана понимала, их семья уже никогда не будет прежней. Но новое, прежнее она могла построить сама. Не на золоте, не на чужих связях, не на роскошных декорациях, а на честной работе и внутренних силах. История Светланы — это история о женщине, которая дважды верила в личное счастье и дважды была предана. О женщине, которая потеряла все материальное и обрела то, чего никогда не имела — самостоятельность. История о том, как трудно учиться жить заново, когда плечо, на которое привык опираться, исчезает навсегда. О том, что иногда падение — это не конец, а начало.
Сегодня она не прячет свое имя и не стыдится прошлого. Она не отказывается от памяти о человеке, которого любила и который при всех своих недостатках любил ее по-своему. Она не пытается забыть предательство. Они стали частью ее пути. Но главное, она нашла в себе ту силу, которую долгие годы заменяли внешние обстоятельства. В маленькой комнате с облупленными стенами, где стоит старый компьютер, она слушает чужие истории, часто такие же сложные, как ее собственные. Она помогает женщинам, которых бросили, обманули, лишили опоры. Помогает не потому, что это ее работа, а потому что знает цену боли. И в этой точке, возможно, самой незаметной для окружающих, она, наконец, стала собой. Не дочерью влиятельного человека, ни женой, ни частью чужих планов, а самостоятельной женщиной, прошедшей сквозь огонь и сумевшей сохранить главное — способность верить, чувствовать и жить. Ее путь еще далеко не завершен, но уже сегодня можно сказать, она выбралась из пепла и сделала это сама.